Доброе утро, дорогие мои, возлюбленные, благословение Господне каждому из вас. Аллилуйя! Слава, слава Господу нашему, сидящему на троне. Аллилуйя! Я благодарен Господу за этот прекрасный, неповторимый день нашей с вами жизни. Аллилуйя! Господь благ, друзья мои, и во всякое время. Аллилуйя! Слава Богу! Слава Иисусу! Рад вас видеть, Зина, дорогая Алина, Дотья. Аллилуйя! Сестра Людмила, Елена. Аллилуйя! Прекрасно, прекрасно. Ваше бодрствование, ваша чувствительность к этой передаче, это достойно благодарение Богу. Пусть Господь сильно благословит всех вас, аллилуйя, которые сегодня услышит мой голос. Знаете почему? Потому что я верю, что в моем голосе вы услышите голос самого Господа Иисуса Христа, Спаситель и Господь наш. Аминь. Аминь. Слава Иисусу. Поэтому я молюсь за каждого из вас, чтобы сегодняшний день передачи было вкусно на этом завтраке со Христом. И для вас, и для меня. Аллилуйя. Слава Богу. Дорогая Тамара, обнимаю вас, Лидия, все мои дорогие, обнимаю вас и благословляю вас. Вы прекрасные, чудесные дети Божьи. Аллилуйя. Дорогой Господь, я благодарю Тебя за этот прекрасный день, это прекрасное утро. Я молю и благодарю Тебя, потому что мы входим в Твоем плане, Твоей воле, и все, что Ты делаешь сегодня, Ты сделаешь благодаря тому, что на земле есть по образу и подобию Твоему, мы Твои дети, которые Ты дал нам власть быть чадами Твоим. И все остальные, которые также имеют возможность стать детьми Твоим. Аллилуйя. Благодаря которому Иисус Христос положил свою жизнь и воскрес из мертвых, чтобы дать нашему миру надежду. Славлю Тебя, благодарю Тебя за это время. Пусть каждое слово найдет свое почетное место в сердца наши, и пусть произведет волю Твою в нашей жизни. Тебе слава и честь во имя Иисуса Христа. Аминь, аминь, аминь. Потому Господь говорит через пророка Исаия: скажите праведнику, то есть уверовавший в Бога и идущий за Богом, скажите ему, что благо ему, ибо он будет вкушать от плоды дел своих. Аллилуйя. И это подтверждается словами Иисуса Христа, также Евангелие от Матфея, 13 глава, когда мы читаем с вами 23 стиха. Посеянное же доброй земли означает слушающего слова и разумеющего, которое бывает плодоносным. Так что иное приносит плод во 100 крат, иное приносит плод 60, а иное 30. Аллилуйя. Здесь Иисус объясняет притчи, которые наедине с учениками своим он начал говорить и объяснить. И он дал понять о важности иметь возможность слышать Слово Божие и понимать это Слово. Аллилуйя. Потому что когда мы слышим и мы понимаем, вера высвобождается в сердца наши, и мы можем призвать имя Господне, и всякий, кто призывает имя Господне, что спасется. То есть слышание Слова Божия и понимание Слова Божия ведет нас к определенному действию, ведет нас к определенному направлению. Другими словами, когда мы слышим Слово Божие, и мы понимаем, она производит внутри нас и дает нам удивительный, неповторимый результат нашей с вами жизни. Слово Божье обладает не просто силой, нечто больше этого. Оно сотворяет в нас все, что у нас еще не достает. Аллилуйя. Поэтому очень важно слышать и понимать, потому что слово может раствориться и стать плотью. Написано, слово стало плотью.
Słowa moje stać kletkami, słowa moje stać nowi kostiami, nowymi sosudami, nowymi внутренними органами. Słowa moje очищать крови твои, słowa moje принести мир души и крепость в духе. Аллилуйя, аллилуйя. Если слово стало плотью, слово может стать чем угодно для вашего блага и для моего счастья и блага. Аминь, аминь. Знаете что? Мы живем в этом мире, дорогие мои, и многие люди поступают и делают то, что они делают, потому что так они понимают. Как ты понимаешь что-то, так ты начинаешь что направляться и двигаться в то направление твоего понимания. Поэтому это очень важно, когда мы правильно понимаем, что Бог нам говорит, мы тогда можем правильно идти по тем путями. Аллилуйя. Его пути намного выше, чем наши пути. И нам не приходится оставаться со своими путями, со своими волей. Когда мы понимаем, настолько высоко, настолько важно, настолько ценно пути Господни, и насколько как они выше наши, мы не будем цепляться к нашим маленькими волями, планами и нашими маленькими путями. Нам захочется идти за большого Божьей, простите, Божьей пути. Аминь. Аллилуйя. Слава Богу. Сегодня я хочу продолжить нашу тему наедине со Христом. Наедине со Христом. И помните, что мы взяли наш текст, начали с 1 глава Деяния апостолов, с 1 стиха по 4. Позвольте мне снова читать это местописание, и мы продолжим. Окей? Первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус делал и чему учил от начала, до того дня, в который Он вознесся, дав Святым Духом повеление апостолам, которые Он избрал, которым и явил себе живым по страданиям Своим, со многими верными доказательствами и продолжением 40 дней, являясь им и говоря о Царстве Божьем. И собрал их, Он повелел им не отлучайтесь из Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. В этом местописании мы увидим, как будто эту книгу Деяния апостолов, дела апостолов, действия те люди, которые посланы от Иисуса Христа, здесь зафиксирован то, что произошло с ними, какие беседы состоялся с ними, с Иисусом, наедине, при тем, что Он был вознесен. И здесь идет как обзор. Первые 4 стихи идет обзор встречи Иисуса Христа с Его учеником после воскресения из мертвых. И мы видим, что эта книга, первую книгу, как будто написана только для Феофила, как единая личность, чтобы Феофил нашел себе время быть наедине с историей Христа, Его учеников, чтобы она стала Его историей. Изучая это, чтобы он знал, как себя вести и чем заниматься, и знал волю Христа, и тоже повторить то, что он сказал своим ученикам. Это удивительное, простите, это удивительная картина, это удивительная книга Деяния апостолов, потому что это одна из книг Нового Завета, где в конце нет точка аминь. Есть точка, но нет аминь. Это значит, что деяние продолжается. Я продолжу это деяние, когда я прочитаю, как Феофил, и ты продолжишь, как Феофил, и мы все продолжим дела Христа, и наши дела будут зафиксированы за нами. Аллилуйя! Слава Иисусу! Но здесь, видите, есть некоторые важные вещи, которые я хочу обратить наше внимание, прежде чем, что мы пойдем немножко глубже. Мы видим Иисуса здесь, мы видим в этом описании повеление Иисуса Христа, то есть слово от Христа. Сам
sama liczność Chrysta na jedynie z ucznikami swoimi i pawilenie słowa, które on dzieli z nim, i słowa idiot wokóg sasi Bożym. За 40 дней и доказательствами, верными доказательствами. А потом он открывает им о Святом Духе и об Отце, что Отец обещал им что-то, и Святой Дух придет от Отца. Поэтому увидим все Троица здесь открыто, что Иисус говорит о себе, он делится с ними, показывает им верные доказательства о том, что они могут знать или видеть и пережить, когда они будут изучать и проповедовать о Царстве Божьем. Окей? Какие подобные знамения, чудеса, какие верные доказательства или свидетельства, которые они могут видеть в своей жизни. И дальше он говорит о том, что Отец обещал, и кого он обещал, и что он им обещал, что они примут Святой Дух. Аллилуйя. Что Дух Святой придет к ним. Okay. Поэтому сегодня мы посмотрим Слово Христа, что он делится в некоторые моменты своей жизни своими учениками наедине. Как раз приближение Пасху, приближение его смерти, он уделил максимальное время со своими учениками. И это очень важно. И что ученики были внимательны и слышали, и стремились понимать, что Господь Иисус говорит им. Об этом всем писатель хотел, чтобы Феофил понимал. Он говорит с Феофилом, вот то, что я передаю тебе. Сегодня я могу быть это Феофил. Твоя домашняя группа в целом, как одно тело, может быть Феофилом. Или церковь твоя, как одно тело Христова, может быть это Феофил. Аллилуйя. И вся тело Христова целиком мы можем стоять как Феофил, который получает наставление от писателя обо всем, что сделал Христос и чему он учит, чтобы мы были продолжением деяния апостолов. Окей. И я хочу, чтобы мы понимали некоторые важные вещи. Когда сегодня это вторник, и пасхальное страстное вторника, при тем, что Иисус пошел на кресте, многие события происходило и эти дни. Например, Иисус начал говорить о апокалипсисе, который должен произойти, что народ против народа будет восставаться, слух о войне. Начал наедине с учениками, когда они задали вопрос о храме в Иерусалиме, и он дай понять, что ни один камень не останется на другого, что они должны быть осторожны, потому что придут обманщики, которые будут пытаться их обмануть, престил их, и он дай им понять, какие события будут происходить, жуткие события, землетрясения и тому подобное, и любовь у многих будет охлаждаться, и так далее. И среди всего эти апокалипсисы он сказал одну важную вещь. Матфея 24 глава, 14 стих, он сказал, и Евангелие буду проповедано всем народам, а потом конец. Евангелие буду проповедано всем народам и конец. Бог возлагает надежду, Бог возлагает на нас проповедь Евангелия всем народам. Аллилуйя. И он говорит, это событие будут происходить, но среди них все найдут делатели, которые будут возмужаться, которые будут желать исполнять повеление Господа Иисуса Христа. Поэтому я хочу вдохновить вас. Не важно, что происходит сегодня в нашем мире, то ли COVID-19, COVID-20, COVID-21, не важно, какие прицепления или коды не даст это вирусы, или военный слух, или землетрясение, кто-то должен среди всего этой катастрофы, апокалипсиса, все-таки проповедовать всем народам Царствие Божие. Аллилуйя. Евангелие, который добрый весть, который приносит людям надежду, которые в это время могут потерпеть боль,
Pateria i tabu pa domne, nous in so tota za jet ik setsa, i das im naro, na diestu, halleluja. I Bog preservaet na, dele sa ete tiny, uchinikami swaim na yedinie on hoci znaš to ne zavisno od того, što budu praskadit вокруг нас Евангелия, мы должны продолжать проповедовать. Мы должны найти лазейку, найти возможность, найти открыть окна, то ли маленький шерсть, использовать его для проповеди Евангелия. Аллилуйя. И он даже говорит им о воскресении мертвых. И фарисеи верят в воскресение мертвых, а саддукеи не верят, и они начали задавать ему какие-то неинтересные вопросы. Но для нас это уже стало интересным, потому что их сомнение о воскресении стало для нас убеждение, что есть воскресение, через ответ, который Иисус Христос дал им. Он сказал им, что они сказали ему, по закону Моисея, если один человек женится, а потом умирает, его брат должен жениться на его жене, которую он оставил. А если на одну жену выходили 7 мужей, тогда в воскресенье, чья жена, кто из умерших братьев станет мужем этой женщины? Иисус сказал, вы заблуждаетесь, потому что вы не понимаете, что в воскресенье там не женятся. Видите, у них было знание о законе Моисеева, но у них не было откровения о Слове Божьем, что в воскресенье там нет брака. Все мы дети Божьи, и мы сосредоточены на славе Божьей. Там не играй свадьбу, поэтому спейте на земле пока. Кто жаждет жениться или выйти замуж. Okay. В воскресенье нет свадьбы, нет брака. Мы все другие, об этом даже никто не будет думать. Поэтому, видите, это одно, что ты читаешь Слово Божье, слышишь Слово Божье. Когда нет понимания, приходит заблуждение. И так и саддукеи долгие годы верили, что в воскресенье нет. Иисус дает понять, что есть воскресенье. Дорогие мои, у нас есть надежда. Наша вера не тщетна. Это вопрос был затронут. И даже в это короткое время очень много событий происходит. Например, о лето бедной вдове, когда в храме Иисус пришел и наблюдал, как люди давали на дела Божьи, и богатые взяли из богатства свои, изобилия свои и давали. А бедная вдова дала 2 лепти. Иисус наблюдал за то, как каждый дает на дела Божьи. Она отдала полностью всего, что у нее есть. И мы понимаем, что это символизирует вся ее жизнь, вся ее пропитание, вся ее, что у нее есть. Значит, она тотально, полностью полагается на Господа, давая эти 2 лепти, которые по численности или количеству маленькие, сравнительно с тем, которые дали много своих богатства. Но Иисус сказал, она дала больше. Видите, как Бог смотрит на даяние наши. Не так, как люди смотрят. Поэтому, когда ты что-то делаешь для Господа, друзья мои, сделайте всем сердцем. Бог смотрит на расположение нашего сердца, а не на количество, что мы даем. Ты можешь давать миллионы, но это не по расположению твоего сердца. Доброхотный дающего любит Бог. Аллилуйя. Поэтому эта женщина отдала максимально из глубины своей сердца. И это была семья веры. У нее больше ничего не осталось, кроме полагаться на Господа. Аллилуйя. И притом она была вдова. И поэтому Бог почитает даяние из глубины сердца. Я молюсь, чтобы вы не даете то ли 1 гривен, то ли 5 гривен, то ли 10 гривен, то ли 100 гривен, то ли 1000 гривен, то ли 10 000 гривен, то ли время твое 1 минуту, 5 минут, 10 минут, час, 2 часа, 3 часа. Служение – это величественные привилегии, давать Господу и на дела его, да Господь благослови вас. И знаете, что когда это от всего сердца, ты что-то делаешь в служении для Господа, Господь обязательно благословит тебя. Вот наедине урок, который Иисус
prepadawa swoimi ucznikami. Isha mu uvidili. Kada zadali jemu wapros, хотели его искушать, в это же время, как я сказал, многие события происходило, что стоит ли они, чтобы они давали подать или налоги платили. Иисус задает вопрос, чье изображение есть на, как называется, чье изображение есть на монета. Они сказали, что изображение Кесера. И он сказал им, что Кесарева Кесеру. Кесарева Кесеру. А Божий Богу. То есть давайте Богу, что есть Божий. Вопрос, чье изображение есть на этой монете? Они сказали Цезарь. И он говорит, тогда дайте Кесарева Кесеру. Кесарева Кесеру. Вопрос, мы с вами, мы есть чья образ? На монете была образ Кесарева. Значит, если эти деньги, которые были средства коммуникации, торговли в те времена, тогда платить Кесарю стоит, он требует. Но вопрос, ты чья на тебя, чья образ, или ты чья образ? Чья образ? Кому ты подать буду давать? Духовно. Если ты есть образ Бога живого и его подобие, тогда твоя жизнь Богу принадлежит. Другими словами, все, на что есть образ Кесаря или Цезаря, принадлежит кому? К Цезаря. Так же, как в Украине, наши монеты и наши деньги, бумажные, все так далее, принадлежат украинским государству и украинский народ. Аминь. Аминь. Поэтому, если кто-то поступит неверно с этими деньгами, его может судить, например, сжечь эти деньги, тебе могут арестовать и судить. Так и же твоя жизнь, это образ, ты образ Бога живого. И потому Иисус дал понять, что мы должны давать Богу, Божьему. Отдай Богу все, что есть. Так же, как и употребляющий монеты или деньги Цезарь или Кесарева, Кесарю дает. Аминь. Аллилуйя. И восстали еще вопрос о заповедях. Какие заповеди наибольших? В это же течение времени, вторника, многие события происходили за короткое время. И Иисус дал понять, когда один пришел узнать, какой заповедь самый наибольший, Иисус дал понять, что любите Господа, Бога твоего всем сердцем, всей душой, всем разумением, всей крепостью твоей. И ближнего, как самого себе. Ибо на эти двух заповедях, что утверждается все пророки и заповеди. В этой жизни все утверждается на эти две принципы. Любовь к Богу, любовь к ближнему, как самого себя. Иисус назвал это заповедь и пророки. Заповедь, это значит слово от Бога. Пророки, это тоже слово от Бога, который говорит о том, что будет происходить. Когда мы исполним это, поэтому говорю, что жизнь человека утверждается. Все утверждается на эти принципы Божьи, на эти заповеди и пророков. Аллилуйя. Слава Богу. Я молюсь, чтобы твоя жизнь утверждалась на этой заповеди любви. Аллилуйя. Исполнивший это заповедь любви, исполнив весь закон. Аллилуйя. Слава Богу. Аллилуйя. И возник еще вопрос, когда Иисус собрал ученики в комнате, он взял тазик с водой полотенце и начал омывать ноги своих учеников. Мы говорим омывание ноги учеников. Это был трепетный момент, когда Иисус служил своими учениками. Не просто так, но чтобы давать им пример. И он сказал, делайте то, чему я научил вас. Он говорит, что раб не больше, чем господин своего. Или ученик не больше господин своего. Максимально, что он будет как своего господина. Другими словами, Иисус хочет, чтобы мы были как и он. Как и он. Он это выразил, что дела, которые он творит, если мы верим в него, мы сотворим и даже больше. Мы были как он, но мы не можем быть больше него. И здесь, омывание ноги, он преподавал им урок смирения. И урок, как они должны служить друг другу.
I etim, ludi budu znasz to, ani jest i won nastajeshi uchiniki, kada ni budit imit luvi, lubov druga drugu. Onge ja ete zire dla was, wy zire dla druga. Wy dojin bit na polożenie, bit katów służyć drugomu, tak jak ja wam służę. Daje do takowa, so myć nogi. I w tym времени, когда он оббивал, Петр сказал: о, Господь Иисус, не мой мои ноги, не могу позволить. Потому что он чтил Бога, Петр сильно чтил Бога, уважал Бога, Иисуса, что он видел, что Иисус ведет себя как раб, унижая самого себе, чтобы мыть пыльные ноги Петра. Петр сказал: не, Господи, нет, я не допущу это. Иисус тогда сказал: если ты не допустишь мне мыть твои ноги, тогда ты не будешь иметь час во мне. И Петр подумал: о, тогда не только ноги, потому что его понимание только ноги грязные. Не только ноги грязные, но голова тоже грязная. Поэтому Иисус: мой меня полностью. Иисус сказал: не. Это достаточно, что я прикасался к тебе. Достаточно, что ты очистишься. Аминь. Аминь. Если я не помою, ты не будешь час во мне. Как Иисус хочет, чтобы больше воды нас омывал его кровью, омывал нас полностью. Вы меня слышите? Наедине такие ценные вещи, жемчужины, такие откровения, такие слова Иисуса Христа, которые, знаете, приводят нас сосредоточиться на самое главное в жизни — Иисус Христос. И дальше, в это же время, пока Иисус моет ноги ученики, Иуда Искариот, у него внутри идет план предательства. Всегда находит, кто кого-то предает. Но помните, неважно, кто планирует тебе предавать, не должен остановить тебя исполнить твою миссию. Иисус знает, что один из них предаст его. Он сказал: вы, один из вас меня предаст. Все начали спрашивать: это ли я? Не это ли я? Не это ли я? Он говорит: тот, который я буду смакать и передаст ему хлеб или что-то, вот, тот меня предаст. И завтра мы поговорим об этом. Но план предательства есть. Это значит, что не всегда люди, которые с тобой, все будут довольны. Не всегда. Не всегда все будут с тобой. Запомните это в жизни. Есть люди, которые будут восхищаться с тобой. Есть люди, которые внутри будут спорить с тобой всегда. Есть люди, которые всегда будут недовольны с тобой. Отчасти довольны с тобой, отчасти недовольны с тобой. Отчасти своей спиной будут кусать. Но они твоей спине. Ты иди вперед. Не важно, сколько они будут кусаться тебе спиной. Иди вперед. И смотри на Христа. Он исцелит все эти раны, предательства. Вы меня слышите? Потому что он сам прошел это. И он дай им понять, что он знает среди них, кто его любит, кто его не любит, кто планирует против него, кто не планирует против него, кто думает о чем, кто собирается бить с ним долго, кто собирается отделиться, кто собирается его предать. Он это все понимает. Он понимает, что придет время, все уйдут от него. Поэтому он не строит свою жизнь, обоснуется на людей. Нет, он строит свою жизнь на Господа. Мы все однажды покинут этот свет. Вы запомните это, да? Мы когда-то все уйдем. Также когда-то многие уйдут от тебя. Это не должен быть сюрпризом для тебя. Люди приходят, люди уходят. Особенно когда ты служитель. Ты должен это знать. Что люди, которые вокруг тебя, они не твои собственности, они не твой багаж. Окей? Бог приводит, и кто-то будет с тобой недели, кто-то месяц, кто-то полгода, кто-то год, кто-то 5 лет, кто-то как пес скажет, что я умру с тобой. Но предаст тебе. Особенно те, которые кричат больше, что я с тобой, Бог мне сказал быть с тобой, они впервые уходят. Пусть это тебе не буду ранить сильно, пусть это тебе не буду сломать, продолжай исполнять твое призвание и миссию на земле. И потом мы видели Иисус, что Он говорит про Иерусалим. Он опечалился об Иерусалиме. О, Иерусалим, если бы ты знал день твоего посещения. Все это ученики слышали наедине. Они были рядом с Ним. Они ходили с Ним.
Если бы ты знал, что лежит твоему миру, но, увы, настолько Иисус хотел, чтобы Иерусалим узнал много о нем. Так я молюсь, чтобы наши города узнал об Иисусе. Потому что когда мы не принимаем Христа, мы далеко от мира Божьего. Ибо написано, мы имеем мир, оправданы верой, мы имеем мир. Когда люди верят в Бога, они получают оправдание от Господа, и мир Божий приходит в город, и война будет далеко от нас. Я сказал, война будет далеко от нас, во имя Иисуса. Поэтому, христиане, дети Божьи, давайте мужаться, подниматься и начинать среди всего, что происходит, проповедовать Евангелие. Это надежда для нашего мира. А потом он начал рассказывать интересные притчи. Две притчи, которые он рассказывал, очень интересно. Первое, о 10 минах. Запомните, что все евангелисты, Матфей, Марка, Луки, Иоанн, они зафиксировали последние дни события, каждый со своей точки зрения, уголки свой гран, и каждый гран было очень важно, и когда мы соединяем все эти грани, мы получаем общую картину, что произошло, и мы видим все стороны, что произошло на самом деле в последние дни Господа Иисуса Христа. И вот, Матфея и Лука говорили о эти. Матфей назвал таланта, а Лук назвал его мина. Каждый как видит, но смысл одно и то же. Я хочу взять, что Лук писал. Он дал понять, что Лука писал. Он дал о 10 мина, которые один человек, богатый человек, идет на данный путь и позвал своего работника. Одному дал 10 мин, 5 мин, другому 2 и третьему 1. И сказал, трудитесь, пока я не приеду. Один, первый, поработал с этим, когда он вернулся, у него уже удвоились. У него уже 10 мин. И он сказал, верный раб, войди в покой Господа своего. Тебе дает 10 города для управления. Ты будешь управлять 10 городами. Здесь 1 мин представлял 1 город. Верность в одном малом превращается в положение на 10 городах. Это власть, это полномочия, и это духовная власть. Влиять на 10 городах. Тот, который получил 2, удвоили это, и тоже он сказал, верный раб, войди в покой Господина своего. Тебе даю что? Столько городов, что ты зарабатывал. А последний приятель сказал себе, о, я знаю Господина моего, он злой, он сеет, он жнет там, где он не сеет. Поэтому приятель, он злой раб. Урок. Мы должны оставаться верными. Потому что нам доверит Господь. Мы имеем способность удвоить. Аллилуйя. Крайне мере, удвоить самого себя. То есть, через тебя кто-то тоже познает Христа, как ты познал Христа. Аллилуйя. И если мы будем трудиться, мы будем стремиться, чтобы люди, как и мы, покаялись, аллилуйя, и стали таким же, как и мы, и лучше даже, чем нас. О, Иисус скажет тебе однажды, верный раб, аллилуйя, и тебе приготовил обители на небеса. Okay. И это был урок о том, что Бог доверяет нам, не только доверяет нам, но Он оставит нам все необходимое, и способность дает нам, и мудрость дает нам, и идеи дает нам, как удвоить, как умножить тому, что нам доверяется. И в это уединение, на единение с Иисусом, Иисус дал им понять, ученикам сказал, вы можете делать больше. Аллилуйя. Церковь, давайте возьмемся за дело. Не важно, что происходит, мы можем сделать что больше. Аллилуйя. Мы можем помогать многим обретать надежду, веру, спасение, избавление и настоящую жизнь. Аллилуйя. Потому что Бог верит в
тебя. Бог верит в меня. Аминь. Аллилуйя. А потом он привел притчи, вторая притча о 10 девах, и назвал, что 5 из них разумны и 5 неразумны. 5 разумны, потому что у них в светильнике было достаточно масла, которое образно говорят о том, что у них был достаточно первой подготовленность в ожидании Святой Дух, то, что позволяет, чтобы что-то внутри них горит. А другие нет. Они были на ожидании встречи с господином, женихом, который до них возвращался. Но у них не хватало масла. У них не хватало то, что они должны взять с собой. Я молюсь, чтобы никто не оставлял ничего, который должен взять с собой встретение с Господом Иисусом Христом. Аминь. Аминь. Первое, твое сердце должен всегда быть готов. Твое сердце не может быть в ожидании Господа, одновременно быть в мире. Быть в мире. Мир потянут тебе назад. Как и 5 девы неразумные, они пошли назад в город. И когда они пошли назад в город, пока они возвращались, уже поздно, дверь запрета. Ты не можешь возвращаться обратно в город. Ты не можешь возвращаться обратно в мире и поиграть, а потом думать, что я успею. Возможно, ты не успеешь. Поэтому руки уже плух, идем до конца. Аллилуйя. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Не ищите то, что язычники ищут. Прежде ищите, что Царство Божие и правда Его. Все остальное приложится тебе. Аллилуйя. Слава Иисусу. И поэтому о брачном пире говорит о том, что Иисус обязательно грядет. Аллилуйя. За своих. Как бы я хотел, чтобы мы были в числе те, которые, когда Он придет, уже будут иметь масло, светильники. И светильник твой еще будет в состоянии горения, что твой светильник не будет потухли. И сердце будут гореть надеждой, верой, любви. Аллилуйя. Это масло Святого Духа будут гореть. Я помню, только что мы заканчивали ретрит, и один молодой парень, благословенный парень, и он уехал домой, потом пишет и говорит, и своими друзьями говорит: у меня все горит внутри. Горит служить Богу. У меня все горит. Я молюсь, чтобы в твоем сердце горело такой горячий огонь Святого Духа. Ведь написано: Он крестит нас Духом Святым и огнем. Я молюсь, чтобы этот огонь никогда не перестанет гореть в твоем сердце. И дальше мы видим одно из важных моментов. И это больше Иоанн зафиксировал. Потому что Иисус начал давать наставления своими учениками. Писатель, который писал Деяния апостола, Феофил, говорит: он до того дня, когда был взят, он наставлял своими учениками, дал им повеление Духом Святым. То есть Христос был поведен Духом Божьим. Значит, Дух Святой говорит через него о некоторых важных вещах. И вот один из вещей, который он говорит. Он дал понять, и Иоанн писал об этом, о приходе Святого Духа. О приходе Святого Духа. И когда мы читаем Евангелие от Иоанна, 14 глава, 16 стиха, он дал понять, Иисус начал представлять им о Святом Духе. И когда читаем Иоанна 14, 15, 16 глава, все посвящение больше всего о Святом Духе, об этой личности третьего лица Троица. И настолько важна его миссия. Иисус начал говорить, что Он есть другой утешитель. То есть Он такой же, как и я. Иисус говорит, Он другой утешитель. Как многие получили утешение от Христа. Хромые получили утешение от Христа в том, что Он исцелил их, и они начали ходить. Слепые получили утешение от Христа в том, что Он дал им прозревать. Глухие получили утешение от Христа в том, что Он исцелил их от глухота.
i deti katorie biesnavalis adna brasalis adin brasalis bie garache vodu I agno on tisha ni toka ribionka no I atsa tiemsto on isbavi ribionka od bieso I pari stas svobodni I aties pedestal переживать. Аллилуйя. Когда ты сейчас женщину, чья дочка бесновался и пришла к Иисусу, хотя она не была иудейка, но он утешал ее и сказал, вера твоя велика. Когда она упорно стояла, чтобы получить от Иисуса благословение для своей дочери, и она получила. И сказал, другой утешитель придет. Его имя, Святой Дух, он утешитель. Он Дух истины, он наставник, он помощник. И он начал говорить о том, что он будет с нами. И он дал понять, что он есть Дух истины. И он будет пребывать в нас. Он будет с нами. И он будет над нами. И он даст нам понимать, даст нам откровение, понимание о Христе. Он говорит, все, чему я научил вас, он напомнит вас. И он поможет вам. И он достанет от Отца во имя мое и даст вам. Аллилуйя. И он говорит, Отец пошлет его к вам. Поэтому в это время наедине с учениками он начал говорить им снова, что ждите этого Святого Духа. Потому что Отец обещал вам. И он пошлет его к вам. И это был трепетный момент наедине с учениками с вами. Потому что он дал понять, что для него, прежде чем он начал свою жизнь, свое служение, он не начал без Святого Духа. Аллилуйя. Мы видели, как Бог сказал, что это Симон, в котором мое благоволение. Мы видели то, что Иоанн сказал, что он видит Духа в образе голуба, который сошел на Иисуса Христа. И мы видели, что даже он пошел в пустыне, когда он был поведен Духом Святым, чтобы дьявол его искушал. И 40 дней он там находился, не ел, не пил, и возвращался в силе, и был искушен, и побеждал искушение, и начал служить людям. Мы видели, почему он говорит ученикам, ждите, потому что без Святого Духа вы не можете ничего делать. Потому что Святой Дух соединит вас. Он сказал, Евангелие от Иоанна 16-17 стих, он сказал, лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, Дух Святой не придет. Это лучше он оставляет нам. Он дает нам лучше. И все это наедине, он говорит с учениками. О чем речь идет? Наедине с Богом мы получим лучше слово от Бога. Мы будем знать, что делать. Мы будем знать Его волю. Мы будем знать, куда, где, когда, что, с кем и тому подобное. Мы будем знать, как сохранить себя. Мы будем знать, как помогать людям, как вселять надежду, как учить, как проповедовать. Мы будем знать, что Бог от нас требует. Как Павел сказал, Господи, что Ты хочешь, чтобы я сделал? Именно наедине, на тет-а-тет. Как церковь наедине. Как домашние группы наедине. Как одна личность наедине с Господом. Как семья наедине с Господом. Мы обязательно узнаем. И Дух Святой послан к нам, чтобы мы знали Божью глубину. Потому что Он достанет от сердца Отца и даст нам. Душевный человек не может принимать того, что от Духа Божьего. Надо, чтобы мы были духовными. И поэтому Дух Святой написано, что глаза не видели, ухо не слышали, к сердцу не приходили человеку, что Бог приготовил для человека, любящего его. Но Дух, Павел говорит, а нам открыт Духом Божьим. Дух Святой открывает то, что другие не видят, то, что другие не слышат, то, что другие не понимают. Только Дух дает видеть, слышать и понимать. Моя молитва в эти дни, чтобы ты услышал, чтобы ты видел, чтобы ты уразумел, что Бог приготовил для тебя, как любящий Господа. Как Он открыл Павелу, чтобы Он открыл тебе также Духом Святым. Он дал нам понимать определенный цель прихода Святого Духа. И Он сказал, когда Он придет, Он обличит мир о грехе,
обличить мир о правде, обличить мир о суде. А грехе в том, что не верят, чтобы они поверили, покаялись и получили спасение. О правде, что он идет к Отцу, и мы не увидим его. Значит, верующий придется жить что? Верою. Праведник придется жить верою. О правде, другой перевод имеет в виду о праведности. То есть вера будет меняться на праведность Божью. И праведник верою жив будет. Ты не видишь Бога, но ты знаешь, что Он есть. И обличение это значит, даст тебе знать, что происходит. Или что с тобой происходит. Даст тебе знать, что Бог делает. Даст нам знать, что Дух Святой касается сердца к покаянию. Дух Святой вселяет нас Слово Божие, от которого идет к нам веру. Аллилуйя. И о суде, что князь этого мира уже осужден. Чтобы ты не ходил и не осуждал тебе, Бог не послал Святого Духа тебе судить. Он пришел, чтобы помогать нам познать истину, утешить нас, быть с нами, жить в нас, помогать нам, быть над нами как помазание. Аллилуйя. И крестить нас Духом Святым и огнем. Аллилуйя. Он не пришел нас судить. Он пришел, чтобы мы знали, что князь этого мира осужден. И чтобы мы не ходили, судили друг друга, но исполняли его повеление проповедовать Евангелие всем народам. Аллилуйя. Он знает, что без Святого Духа никто не может прийти к Отцу. Так Иисус сказал. Никто не может прийти к Отцу. Никто не может, если Дух Святой не влечет его. Никто не может прийти к Отцу, если не через Иисуса, как путь, как истина и жизнь. А это путь только Дух Святой ведет. И поэтому миссия Духа Святого, функция Духа Святого, его дела, его служение, это очень важно для всех нас. Иисус хотел, чтобы ученики усвоивали важность, личность Святого Духа. Аллилуйя. И поэтому он дал им понять, что вы мои друзья. 15 глава Евангелия от Иоанна. Я не называю вам рабами, ибо раб не знает, что Господь его делает. Но я вам все сказал, потому что вы мои друзья. Настолько было важно подготовить своими учениками, чтобы они продолжали того, что он начал. И это говорит нам о том, что мы есть продолжение Христа. Скажите со мной, я продолжение Христа. Я продолжаю Христа. Я его продолжение, его служение, его дела, его проповеди, его чудеса, его любви. Я продолжение Христа. Ведь Он во мне, Он в тебе, Его Дух Святой в нас, аллилуйя, и с нами. Мы продолжение Бога на земле. Вау! Мы продолжение самого Господа Иисуса Христа. И Он хотел, чтобы ученики понимали это. И поэтому, когда 17 глава, Он стал молиться, он сказал, Отец, я уже все сделал. Я открыл им Твое имя. Я передал учениками, которые Ты мне дал. Я передал им все. И я молюсь, Господь, за них. Я молю о них, не о всем в мире. И говорит, как Ты послал меня? Он просит, чтобы я послал их. А потом, дальше он, в конце своей молитвы, он говорит, Отец, я молю не только о них, но о всех, кто будет веровать во меня через них. Значит, есть люди, которые будут верить в Христа через кого-то. Другими словами, на сегодняшний день люди не могут веровать в Христа без другого, который говорит о нем. То ли писал о нем в книге, то ли в газете, то ли в брошюре, то ли проповедь, то ли в песне. Кто-то должен говорить о Христе, чтобы кто-то поверил. Иисус говорит, я помолился за вас. Он так сказал учениками. И сказал им, что я помолился за тех, которые будут верить их проповедь, их послание. И оказалось, нас с вами
Мы есть те, которые поверили, почитаем и продолжаем верить. И распространять. Также наши очереди, он помолился заранее за те, которые будут верить нам. Наше послание им. Значит, люди нас ждут. Иисус помолился за определенную группу людей, которые ждут нас. Наша местность, наши города, нашей стране. Давайте возьмемся. Так Иисус дает. Собирайтесь, потому что вас ждут. Я помолился за вас и так далее. И он сказал, отец, все, что мое, твое, и все, что ты мне дал, я им передал. И так он сказал, вся власть на небе и земле дана мне. И что он сделал? Передал нам. Он открыл нам имя Отца. Много чего за короткое время он делился. Много событий произошло. И все это он успел. И ты успеешь также во имя Иисуса Христа. Одно, что мне нравится, он сказал, Дух Святой покажет вам все, что будет. Он прославит меня, и он покажет вам все, что прославит меня. Аллилуйя. Он о себе ничего не будет говорить, но то, что он услышит, достанет, возвестит вам. Вот почему мы должны взять пример от Святого Духа, что главное не о нас, главное о нем, о Христе. Он говорит, Дух Святой, Дух Божий не говорит о себе. Он говорит о Иисусе. Он пришел открыть нам Божьего Христа и любовь Отца. И поэтому Павел, зная об этом, он говорит, любовь Бога Отца и благодать Господа нашего Иисуса Христа и общение Святого Духа, эстафет передана от Иисуса Святому Духу, чтобы быть с нами наедине, быть в нас и с нами. И запомните, Он всегда с тобой. Даже в душ Он с тобой. Где бы ты находишься, Он с тобой наедине. Главное, чтобы ты не выключил свой приемник сердца, чтобы антенна твоей были всегда готовы принимать сигнал от Святого Духа. Я молюсь о том, чтобы наша чувствительность не затупили, но чтобы никакие помехи не мешали нам слышать голоса Святого Духа. Аллилуйя, аллилуйя. Я хочу сегодня заканчивать сегодняшний день передачи с тем, что у Бога есть цель. И ты, и я, мы являемся целью прихода Святого Духа. Ведь Он пришел не бродиться по земле, как бродяга. Он пришел жить в нас. Иисус сказал, Он будет в вас. Иисус сказал, также, что лучше для нас, чтобы Он пришел. Не лучше для собаки и коты, и барани, и коровы, или быки, а лучше для вас. Он не пришел ради автомобиля, Он пришел ради тебя и меня. Аллилуйя, аллилуйя. Имея Святого Духа, вы имеете Бога живого. Вы имеете все. Вы имеете все. Доступ величественный. Друзья мои, нет ничего сладостного, нет ничего благословенного, нет ничего прекрасного, знать, что Дух Божий живет внутри вас. Он сказал, разве вы не знаете, что вы храм Дух Бога живого? Аллилуйя. Это в буквальном смысле. В буквальном смысле. Это не образно, в буквальном смысле. Дух Святой живет в тебе. Как написано, так и есть. Это слова Иисуса. Он пребудет в вас. Он будет с вами. Он будет над вами. И это были глубокие откровения, глубокие слова Господа Иисуса Христа, когда Он был наедине со своими учениками. И неудивительно, что 40 дней Ему надо говорить с учениками, верными доказательствами. И конце сказал, идите, ждите Его. Идите, ждите Его. Иисус не хотел умереть, зная, что Он скоро умрет. Не оставляй нам такие ценные
богатство знания. Не просто догмат, а знание, которое полезно и принесет плоды нашей жизни. Давайте помолимся. Дорогой Господь, наедине с Тобой это просто благословение. Я молю за каждого из нас, чтобы эти дни, когда мы размышляем о тех событиях, которые были более 200 лет тому назад, оживи их, наши сердца, сегодня. Да эти события становятся живыми для нас сегодня. И все, что было сказано тогда, они станут живыми для нас сегодня. Когда мои слушают то, о чем я делюсь с ними сейчас, это Евангелие, и когда они будут читать самостоятельно, да, Слово Божье оживляется глаза и сердца наши. И все, что там написано, да станет реальностью их жизни во имя Иисуса Христа. Вперед, друзья мои, во имя Иисуса Христа. Аминь. Благословляю вас, дорогие мои. Увидимся завтра в это же время. Запомните, Иисус ничего не скрывает от нас. Он назвал нас друзьями. Он поставил нас идти и принести плоды. И чтобы плоды наши, что пребывали. Ты призван быть плодоносным. И ты есть причиной, почему Святой Дух пришел на землю. Без тебя и меня, без человеков, Дух Святой бы не пришел. Мы с вами есть причиной его прихода. Потому он живет внутри уверовавших. Сохрани это место всегда с ним. С миром Божьим. До завтра.